Кашель – обычное дело. Его так много, что есть разновидности. Сухой и влажный, продуктивный и непродуктивный, вредный и полезный, а также острый, затяжной, хронический. Мы знаем кашель понаслышке, а вот доктора этой клиники ведают о нем все. Если кашель имеет острое течение, то есть проявляется в течение 2-3 недель, то повода для беспокойства, как правило, нет. Он появляется, если кашель мучает дольше месяца. Или при нем температура и слабость. Мы как пошли в детский сад, так стали часто болеть. Да. Примерно раз в месяц мы болеем. Сильный кашель, горло, уши. Эта мама знает, что кашель не болезнь, а симптом, сигнал. Звать таким образом на помощь могут многие заболевания. От лор-органов до желудочно-кишечного тракта. Да, не удивляйтесь. Источник, правильный и верный, услышат доктора этой клиники. Кашель является проявлением многих заболеваний. Чаще всего это острые респираторные вирусные инфекции, при которых кашель может возникать в случае поражения различных отделов – и ринитах, и фарингитах, и ларингитах, и, безусловно, при поражении нижних отделов респираторного тракта, бронхитах и пневмонии. Первое место среди кашлевых причин на самом деле лор-органы, так что первым делом к отоларингологу. В их распоряжении специализированное отделение, бесценный опыт и новейшее оборудование. На втором месте аллергические причины, а значит визит в аллергологический центр этой же клиники. Кашель может быть проявлением и аллергической патологии. И ранее эта аллергия могла себя не проявлять, но заболев острым респираторным вирусным заболеванием или особыми инфекциями, такими как, например, респираторный хламидиоз, микоплазмоз, коклюш, у ребенка кашель может быть и длительно сохраняться в связи с наличием и проявлением респираторной аллергии. Поэтому очень важно посетить и аллерголога. Оказывается, не только дети могут быть гиперактивными, но и бронхи. И в этом случае, чем больше ребенок двигается, тем сильнее кашель. А иногда за длительным кашлем скрывается бронхиальная астма или даже туберкулез. В числе возможных причин – патологии сердца и желудка. Так называемая гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь. Поэтому, конечно, здесь зачастую привлекается и гастроэнтеролог. И даже невролог, если кашель неврологический. Опознать его легко, он прекращается по команде. Скажешь ребенку «не кашляй», и он не кашляет. Значит, не настоящее, навязчивое состояние. В прочих случаях команда «стоп» не поможет, но всегда работает командный подход. Здесь очень важен командный подход, здесь очень важен взгляд разных специалистов, и инфекциониста, и отоларинголога, и аллерголога, и пульмонолога, для того, чтобы выяснить причину затяжного и хронического кашля и грамотно назначить лечение. Сюда мы попали по совету знакомой, нам посоветовала знакомая. Вот. Раз пришли, и теперь сюда постоянно приводим. Опыт докторов этой клиники так велик и так весом, что каждый год они делятся им с коллегами. Недавно снова состоялась конференция на тему «Кашель и методы его лечения». Поддержка Нижегородской медицинской академии в этом большая помощь. Так что делаем вывод – надо учиться лечить и уметь быть здоровыми. Так что кашляйте, но только на здоровье. Запишитесь на консультацию на этой неделе и получите скидку 10%. Здоровье детей в руках докторов педиатрического отделения сети клиник «Александрия». Проспект Гагарина, 50. Телефон единый справочный 465 307.